Роботу по пошуку збирати матеріали для документальної стрічки, яку згодом побачив весь віт. Фашисти приїхали. Так как заходить? Я не могу. Я хлеба привез. О, спасибо вам. Уже Вы не фашист можете... сегодня, не? А? Сегодня уже не фашист? Нет. Не, уже все сегодня, сегодня нормально. Вы такие хватит не были. Сказать вам, что с нашими городами. Это Бахмут. По-вашему. Э... Артемов. А. Это вот так вот выглядит город. А. Это вот так вот выглядит город. Это освободили русские. Вы говорили, что мы сами себя бомбим. Вот так вот выглядел город, пока была Украина. Это бахмут, да. Это а вот, вот, вот так вот выглядело. Ну вы покажите, майор, Мариуполь как отстроили. Кого? Кажут, там я мать, и дома только построили. Мариуполь. Вот вам Мариуполь как выглядит. Что это отстроено? 20 тысяч людей убитых. Что там отстроено? Вот, вот так вот Мариуполь выглядит. Понятно. Вот так выглядит. Надо показывать по телеку. Ага. Ест, ну мы телевизор только видим, и мы все. Нет, так я вам ага. рассказывал, что вас 20 лет обманывали. Вот, вот правда живая. Понятно. Вот выглядит Мариуполь. Понятно. Это не город, это братская могила. Тут убили очень много людей. Да, очень я много. Я не я. военных. Гражданских. Гражданских людей. культуры. Вот мы. При чем здесь люди? Такие, что… Мы… Кто мы такие? Они вот похожи. Вон хлеба, где нам привезли. И батон. Молодцы. За это большое спасибо. Видите? Да. Это да. Киевская больница, где лечили детей больных на рак. Ударили ракеты баллистическом в отделение, где лечили детей от рака. Посмотрите. Зачем? Причем детки эти? Ну, сказали вам по телевизору, сказали, что это там были военные, это детская больница. К уже телевизор сколько не смотрят. Это было еще, когда у вас работал. Это, был это июль месяц. Ну, нам такого не показывали, мы такого не смотрели. Посмотрите. Вот люди сутки разбирали каждый кирпич, чтобы спасти детей, которые там под завалами остались. Сутки разбирали. У меня знакомые всю ночь, целый день, вернее, служили, а всю ночь разбирали, пошли, чтобы детей спасти. Вам расскажут, что мы детей едим и разбираем детей на органы. Вот, посмотрите. Это то, что вот осталось в этой больницы. Так вот дети вот выглядели. Вот, посмотрите. А вам рассказывают, а вам показывают. Вот. Такое вам показывают, что они творят. Mm -hmm. ну, ужас. Oh, причем здесь детки. Смотрите. А вам рассказывают, что мы едим детей. Посмотрим. Так сейчас были взбахнуты. Освобожденные русскими солдатами. Так выглядел до войны. А зачем его освобождали? Я не знаю. От кого его освобождали? От украинцев. Ну, Это же украинский город. Да. Ну а зачем было его освобождать от украинцев? Ну я не знаю. Вот. Ой, вот освободили. Я вообще не пойму. Вот вы мне объясните одно, Значит, я бы хотела даже этот вопрос спросить у Бута. Ну, Называется что? СВО. Какое СВО? Это война? Это война. это война. это война. Это не СВО, это не специальная операция. Нет, это не специальная военная операция. Ну смотрите, вот был город. Вот как он выходил. люди как он выглядит теперь я бы хотела чтобы вы знаете что с обращение к шклееву к нашему главе администрации ну, давайте снимем я Вдвоем бы... запишемся так. ну вы и я давай давай готовы я хочу обратиться к главе администрации Казаточного сельского совета Шкляеву Александру Викторовичу. Александр Викторович, почему вы не вывезли людей? Почему в казачьей лодке осталось 150 человек, взрослых вместе с детьми? Это один вопрос. Второй вопрос. Вам было указано, чтобы э, вот во время военных действий были почищены все колодцы. На это были выделены деньги. Выделены... это было занесено в бюджет. Почему ни один колодец не работал? Когда пришли военные, нам негде было напиться воды. Мы пили воду из речки, и это на вашей совести. Я так думаю, Александр Викторович, что вам не стоит возвращаться назад, если в случае, ну, как бы, наши вернутся, то вам не надо сюда возвращаться. Вам люди не простят этого. Все. Провели дуже велику просвітницьку роботу, і е, на сьогоднішній день, після місяця майже роботи, просто видно вже результат. Люди розуміють, люди бачать, що весь час їх обманювали. Їм просто відверто прихали. Сьогодні записали навіть звернення до губернатора Куженського району. Це також важливо, тому що люди розуміють, що вони обмануті, кинуті, кинуті владою, кинуті державою, і що вони нікому на сьогоднішній день, окрім Збройних сил України, дійсно не потрібні. Дуже важко спілкуватися з людьми, розуміючи те, що їхні сини, їхні чоловіки воюють на Україні, можливо, хтось і причетний до вбивств, до розстрілів мирних громадян. Но мы тим и отличаемся от Казахстана тем, что мы люди, І это очень важно.